Чай продаете? Чай, кофе. Чай, кофе. Где живете? В Дагестане. Есть у вас там Ахмат чай? А, сзади меня нет, он особо так. Но в он продаже? Меня именно, у меня спросом не идет особо. А в черных пакетиках есть Ахмат? Вообще нету, Ахмат, Махмуд нету такого у меня. Ну такой зеленая упаковка такая, зеленая упаковка. Я знаю, я знаю, у меня вот этих хорошо уходит. Этого я не знаю, ну это ж китайский какой-то. Это индийский. Индийский, да? Не, не, у нас хорошо сейчас Ахмат идет в черных пакетиках. Ну я не спорю, но у нас Джамба и джихам. А есть Курска? Вот мы немножко здесь разрулимся в Курской области, объединимся с Брянской и с э, Белгородской, организуем республику, ну и вам принесем обязательно возможность освободиться от гнета московского царя, не сомневайтесь. Я знаю, это не факт. Это факт, факт батальон шейха Мансура, полк Костуся Калиновского, батальон имени Джахара Дудаева, батальон Шамиля Басаева, все эти... Ой, Шамиля Басаева, что же я говорю-то, господи, и мама Шамиля. Вот, вот все вот эти люди с честью сражаются. И Имам Шамиль это деятель Северного Кавказа, который вел Священную войну газоват на Северном Кавказе против Российской империи. Против кого? Российской империи. Нет, Российская империя тогда не было Как это не было? Российская империя. Генерал, Ерму... не было. Генерал Ермолов был да, среди его противников, была Российская империя. Но тогда Русь была, если не ошибаюсь. Нет, вы ошибаетесь, вы ошибаетесь, потом выпьете чая в черных пакетиках и почитаете, и домашнее задание вам будет к следующей нашей встрече. Но вопрос не в этом. Имам Шамиль, если мне не изменяет память, если мнение изменяет память, или умер, или умер, по-моему, где-то там в районе города Киева? Нет, он умер в в Саудовской Аравии. Он там может быть похоронен? он умер. Он попросился... А, точно, он царя получ... попросил отпустить его на... Да, точно, именно так и было. Но это же ваша история. О, это ваша история, я могу в ней ошибаться, но это совершенно точно было во времена Российской империи, можете не сомневаться. Я не буду спорить, но вопрос в том, что получилось ли что нибудь у нас на тот момент. Ничего получится, все получится. А знаешь, почему не получилось? Знаю, из-за раздробленности. Потому что Россия разъединяла раздро... раз... народы Кавказа, всячески вбивала клинья в различные кланы. Ну, деньги, имам Шамиля деньги, нет. Нет, не имам Шамиля. Были много ханов, которые на данный момент подались российскому рублю и того подобное. Продались. А скажи мне, друг любезный, тебе это ничего не напоминает в современности? Я тебе объясняю. А смысл? Я один человек, и нас в Дагестане около трех миллионов, а в России 140 миллионов. Нет, это ничего. Это не мешало вашим предкам отчаянно сражаться. Э -э, на данный момент, на тот момент, э -э, когда Шамиль воевал, у Российской империи был э -э, меч лук, и конница, и мушкет, наверное. На тот момент у нас тоже то же самое было. Вот на сегодняшний день у меня нету ничего, кроме лука и того подобного. А этот русский прийти может ко мне с гранатометом. Помимо гранатомета он может ядерную бомбу кинуть. И теперь вопрос. Кто в силе? в силе я тебе объясню сейчас я, я я ждал в принципе этого вопроса и объясню тебе я же не говорю тебе, что нужно э, с вилами бросаться на танк совершенно нет я просто говорю что наступает момент когда у вас появится такая возможность потому что все вот эти гранатометы которые в россии имеются в огромном количестве ты меня дослушай потом будешь головой мотылять Потом будешь голова моторить. Но сейчас в Курской области российская армия воюет на танках Т-62. Знаешь, что это за танк? Ну, примерно. Так особо военной техники я бы не стал. Но скоро происходит. и их не будет. Скоро они будут ездить на Т-34, российская армия. Поэтому все, всему приходит конец. А любая империя имеет своим концом развал. Да, это задержалось. Но все равно она придет к концу. И твои дети смогут учиться на языке твоего народа, изучать историю твоего народа. И в твоем городе будет стоять памятник имаму Шамилю, а не генералу Ермолову. Я этого хочу. У тебя все? Да. Вы бывали в Дагестане? Нет. Вы знаете? какими странами мы граничим? ну примерно, очень примерно, территорию Аф Дагестана я представляю. Грузия, Грузия, Азербайджан, Казахстан. ну Кавказ. с морем даже с, Пак... с Пакистаном, даже с Ираном граничим через море и плюс Армением даже есть. и и самая большая это Россия. ну да и что? вопрос теперь задам, вопрос задам. А э, Груз, э, население Дагестана, это с учетом того, что есть дети и тому подобное, это 3 миллиона. Нас просто схавают. Не схавают. Только в одном случае не схавают. Это еще вопрос. А, слышал про Чечню? То же самое. То же самое будет с Чечней. Минутку, минутку. Я еще раз задам вопрос. Были в Дагестане? Я же ответил, нет. сколько национальностей в Дагестане, знаете? Около 150 наречий, я знаю. Наверное, столько же и народностей. Ты представляешь, каждый, каждый ненавидит друг друга. Это потому, что Россия так делает. Я думаю, что народом... Нет, это было при Шамиле Я думаю, что... Это было при Ну, как-то же объединились народы Северного Кавказа для борьбы с империей. Только в одном случае может объединиться. Только в одном случае. И никакая Украина, никакая в данный момент Скажем, Россия не помеха будет только в одном случае, может объединиться. Да, Религия. Так. Ислам. Так пожалуйста, никто же вас не ограничивает в исламе. А... А, некоторым уже не нравится это, потому что деньги есть. Причем тут деньги, ислам, не очень понял. В исламе не, нельзя пить, курить, бухать. Проституция, заниматься и того подобное Но есть люди, которые якобы Мусульмане зарабатывают этим ну есть. Они будут всегда против Но это же ваша внутренняя проблема Я думаю, что договориться вам внутри будет значительно легче Я как раз таки Вот из-за этого, из-за внутренней проблемы И проиграл Шамиль Ман. Ну так вы же осознаете эту ошибку Исправьте ее Кому-то это невыгодно Я тебе объясняю А я тебе, обе... а я тебе скажу, кому это невыгодно — В Москве? — Нет. — Да? — Согласен. Может быть, в этом плане тоже я не буду спорить, но проблема э, в этом плане э, плюс, объясняю, соседи у нас черепчур многочисленные. — Ничего страшного. И иногда бывает так, что народ небольшой побеждает огромную орду. Так бывает в истории? Например. — Например? — Например, например а... Финляндия, трехмиллионная страна, победила почти 300... Я считаю, что это победа Финляндии, это не поражение. Трехсотмиллионный Советский а, Союз отказался. Я не, я не спорю, но в этом случае Финляндия ⁇ это нация одна. Народ один, на самом деле нет. Там очень много, вот там на самом деле, как и у вас, очень много различных на групп разговор? народности ушел. Ушел. Ну, Якщо людина не бажає свободи, то переконувати її в необхідності такої свободи не має жодного сенсу. Але наша робота полягає в тому, щоб нищити Росію, а не народи Північного Кавказу. Навіть якщо деякі представники, зрадивши свій народ, воюють на боці Загарбника. Андрію Сапожник. Андрій Орда. О, бачите, тільки що з представником Орди розмовляв і пане Андрій до нас долучився. Вітаю тебе, друже, радий тебе бачити. Давненько ти не заходив. Давненько ти не заходив. Вітаю вояче. Привіт тобі.